Загальноміська виставка з моделізму тривала з 8 по 12 січня. На участь у ній було запрошено севастопольських моделістів різних напрямків різного віку з метою побачити і оцінити кожного учасника, сконцентрувати свої зусилля на підготовку до міжнародного конкурсу історико-технічного моделізму, що відбудеться у Севастополі 24 лютого. Організатор виставки та майбутнього конкурсу Роман Сивак, керівник гуртку історико-технічного стендового моделізму Севастопольської станції. юных техники. Само завдяки його его энтузиазму у нашему місті технічне моделювання ще існує, і є юнаки для яких моделювання стало улюбленою справою. Я начал заниматься моделированием, потому что как, мне посоветовали туда ходить. То есть, меня то, есть, как утянуло то, что дети как занимаются делом, которое им как полезно для рук как и для головы тоже. То есть как оно развивает их руки и старания. То есть и ближе к как их увлекает в другое. Не то, что там по дворам бегать, утягивает совсем в другое направление. То есть в качественном плане. Я как увлекся этим, то что и вот уже занимаюсь, наверное, уже второй год. За это время что ты, какие модельки ты научился делать? Ну, почти все. То есть модели самолетов, и кораблей, и танков. танков не столько, как кораблей. Потому что как город, у нас, как Город у нас морской идет. И как... меня это утягивает больше, как всего, в это дело. Ну, как оказалось, ты еще не только сюда ходишь на кружок моделизма, да? Ты же mm -hmm. еще посещаешь флотилию? Да. Сколько лет ты уже ходишь? Только вот первый курс. Ты уже даже планируешь, кем ты будешь дальше, да, в своей mm -hmm. С какой профессией ты будешь? Я буду механиком на... Корабле. Давай покажем еще нашим телезрителям угу. вот, вот первую такую модель. Расскажи о ней, чем она интересна, чем это, она уходит. Ну, это барникатер, как моя первая вот такая модель. То есть как она у меня идет уже как учебно тренировочный, а как уже большой шаг вперед. Я сделал ее ну, как с помощью, конечно, Романа Михайловича, но тоже как ну, придумал, так, ну, тоже как сделал так, чтобы и башни вращались у него. Вот так. Вот. И вот как получилось, у меня очень неплохо, и я результатом доволен. То есть система управления и первый рулем, и первый рулетом и система управления вообще мотором, да, то есть винтом. Объясни нашим телезрителям, что твой корабль может плавать, да? Да еще не проверяли какой нет еще он как еще не закончена модель но уже в скором времени я его закончу и первое будет испытание а как он будет плавать у тебя будет какое-то пульт управления? да он будет на пульте управления то есть как и там будет то есть как уже модель как уже выше чем та которая ну, те, те модели которые я делал из картона или из бумаги Всегда в любом государстве подготовка хороших технических кадров ⁇ это была основная задача. А для Севастополя, когда Севастополь, во-первых, это... Морской город однозначно, потому что ну, тут даже разговоров нет. А потом не забывайте о том, что все-таки э, Севастополь ⁇ это одна из колыбелей авиации. Поэтому важность трудно переоценить кружков, потому что здесь и рождаются, и учатся именно люди, которые потом приносят честь и славу государству в техническом направлении. Те дети, которые вот занимаются у нас, они потом идут в среднее, высшее учебное заведение, и государство получает хороших инженеров, техников. Цього ж дня на виставці ми познайомилися з юнаком, якому в судомодельному спорті немає конкурентів ні в Севастополі, ні в Україні і навіть у світі, бо він чемпіон світу. 17-річний студент СВНТУ Олександр Погрій у 2012 році, обійшовши у змаганнях учасників з 15 країн світу, привіз кубки чемпіонатів Європи та світу судомоделізму в Севастополь. Це основні награди, які вдалося завась в этом році. так сказать, этим летом. Это Кубок Европы и Кубок мира. На Кубке Европы я завоевал, завоевал пять медалей, из них три золотых. На Кубке мира я завоевал тоже пять медалей, из них две золотых и три серебряных. Это два кубка, которые я оттуда привез. Вот эти два кубка. Это единственные как бы, первые места, которые привезла команда Украины в этом году. Я их привез. Вот эти модели, на которых Це все я завоював. Готував Олександра до цих відповідальних змагань його батько. За його словами, коли двічі на честь перемоги сина грав гімн України, він не міг стримати сліз. На жаль, радість перемоги з чемпіонами змогли розділити тільки однодумці. В Севастополі чомусь на це досягнення ніхто не звернув ніякої уваги. Ви вже слушали досягнення із спортсмена. Обідне одно, наш міст. Просто никак это не оценил. Даже в рейтинге лучших спортсменов города Севастополя, там даже фамилия его не стоит. Вот это большая, самая большая беда. Потому что, собственно говоря, дважды играл гимн Украины на Кубке мира. Вот. Это была гордость за Украину. Вот. Когда приехали в Украину, то здесь никак нас не оценили. Мы в любом случае в этом году на чемпионат мира поедем, соберем деньги за свой счет, естественно. Вот. Ну и опять же будем защищать честь Украины. 13 квітня 2011 року кабінет міністрів України прийняв державну цільову програму розвитку професійно-технічної освіти на 2011-2015 роки, в якій підкреслюється підготовка кваліфікованих працівників для відродження вітчизняної економіки, питання національної безпеки держави. Сподіваємось, що Севастопольська влада зрозуміє, що відродження та сприяння розвитку технічних гуртків станції юних техніків є невід'ємною частиною державної цільової програми. В плачевном состоянии станции юных техников находятся, кружки технического творчества, там, где выращиваются технари, инженеры будущие, конструкторы. Ну, тут я не знаю, как-то... Почему в плачевном состоянии? Ну, потому что нет должного внимания со стороны государства. Користь від заняття моделюванням для розвитку дітей та молоді неможливо переоцінити. Крім того, що це відволікає дитину від вулиці та бешкетування, Цей вид діяльності розвиває увагу, інтелект, надає можливість розвинути технічні і прикладні навички. Оскільки Севастополь є базою військових флотів, то не дивно, що Севастопольських юнаків цікавить саме судомоделізм, а це може надалі спрямувати їх на вибір певної військово-морської спеціальності. Український флот наразі потребує технічних фахівців. І юні техніки можуть стати молодою паростю військового флоту України. Приготовлення моделі важливий не тільки сам процес, коли ти режеш, клеєш, а ти опять таки по інтернет, журнали, книжки, ти читаєш про цю модель. Наприклад, ця модель графа Гоцена, їй в цьому році, в 2013, 100 років. И этот корабль до сих пор действующий. Для детей это очень интересно, мне кажется, потому что, во-первых, опять же, изготовление модели, это не только развитие каких-то навыков, умений, моторики, но это еще и, конечно, история. Потому что каждый корабль, он имеет какую-то историю. И изготовление корабля, оно просто ну, требует от того, чтобы ребенок будет читать, он будет смотреть, изучать это все. И, конечно же, это будет помогать и в воспитании. И... В дальнейшем, как бы в жизни. Да и просто когда ты понимаешь, что ты руками что-то умеешь сделать, это очень важно. Уважаемые папа и мамы, ваши дети это ваше будущее. Поэтому мы всегда готовы видеть ваших детей и вас здесь у нас. Те дети, которые у нас занимаются, они получают образование техническое, которое, на которое они способны. И мы только будем помогать в развитии ваших детей и, естественно, в том, чтобы они и учились нормально в школах. И э, нормально, и дисциплина у них была нормальная, потому что это очень важно. То есть помогать будем вам, воспитывать ваших детей.